Желаю вам успешного развития! С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов, речь, тело. По мнению автора, изучая жесты, внимательный продавец по мимике входящего в магазин покупателя сразу поймет, насколько серьезны его намерения. Замкнутое выражение лица будет созвучно недоверчиво вопросительной фразе «В вашем магазине наверняка нет этого товара». Взгляд, устремленный куда-то в беспредельные дали, выдает клиента, не определившегося со своими предпочтениями. А взор, беспрестанно прыгающий с одного предмета на другой, свидетельствует о том, что посетитель не намерен покупать что бы то ни было. Он зашел в магазин от нечего делать. Продавцам рекомендую сохранить и практиковаться. Подписывайся на канал и ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. И вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Завтра расскажу про рукопожатие. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность!